Drodzy moi, to jest tak, że to nie to, że ja festiwal robię dla siebie, żeby wystąpić dwoma utworami. Po prostu lubię artystów, całe życie moje było albo za sceną, albo na scenie, albo przed sceną. Ale scena artystyczna w moim życiu zawsze była obecna. Więc jeśli pozwolicie, swoje 5 groszy do tego festiwalu dołożę też. I chciałbym teraz zaśpiewać taki utwór, może nie tak wesoły, nie tak zabawny, jak właśnie wspaniała, zabawna pantomima Teatru Nicoli, od której cały czas jestem pod wrażeniem. Ale zaśpiewam pieśń, którą Jacek Kaczmarski napisał jeszcze za życie, ale nie wiem, czy tłumaczenie już po śmierci zostało dokonane, czy on zobaczył go, czy nie. Nic mi o tym nie wiadomo, ale z wielką radością śpiewam pieśni Jacka Kaczmarskiego po rosyjsku. Nasza klasa. Что случилось с нашим классом, пишет мне Адам из Хайфы. Время на галерах пашет, никакого в этом кайфа. Войты крутит мягким местом, где-то в Швеции, в порнухе. И приятное с полезным совмещает, ходят слухи. Совмещает, ходят слухи. Кася с Хенриком в Канаде, Сташек пьет в нью-йоркских барах, Яцек просит Христа ради на парижских тротуарах, а у Зоси с Лехом дочкой белья тяжелый запах, но их бренным оболочкам тоже хочется на запад, тоже хочется на запад. Замуж выскочив со свистом, Магда держится в Париже. Павла грохнули чекисты, чтобы вел себя потише. Став врачом везучих Янок, счастлив необыкновенно. Жаль, что брат его по пьяни вскрыл себе однажды вены. Вскрыл себе однажды вены. Марик парился на нарах за отказ стрелять в рабочих. Я по фотоснимкам старым путешествую полночи. Завтра Юлюш, скучая, позвонит мне из России. Мол, его на рюмку чая к президенту пригласили. К президенту пригласили. В эмиграции, в больнице, тот в гробу, тот на зоне. Рок плевал в родные лица без малейших церемоний. Возбужали, постарели, словно выцвели местами. Наша юность еле-еле ковыляет вслед за нами. Ковыляет вслед за нами. Вместо мальчиков папаши, вместо девочек матроны, песня молодости нашей станет маршем похоронным. Не играя жизнью в прятки, мы в глаза ей смотрим смело. Вроде все у нас в порядке, только разве в этом дело? Только вот не в этом дело. Идем мои руки в брюки, спрятав детскую улыбку, за железной маской скуки, как последнюю улику. Смерть стоит уже в порогах, и все тоньше нить сюжета, словно мне знакомый кто-то мяч пасует с того света, мяч пасует с того света. Потому живи и помни, что куда бы ни приплыли, мы везде пускаем корни, словно в собственной могиле. Вверх и вниз, зимой и летом прорастаем, кто как может, забывая, что все это дерево одно и то же. Дерево одно и то же. Thank you.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, drodzy moi. I jeszcze jedna pieśń.